Рэмбо. Бессмертие. Жан-Артюр! Как же. Овечки непойные, свинья Марсельеза обосралась у сарая. Жан! Матушка могла бы прислушаться. Скрипучее перо. Ох, и Жан-Артюра. Он, черт подери, пишет. Марсельеза в вонючий окорок. Овечки, блеющая похлебка. Все это скинет. Все это станет дерьмом и гноем. Но жалкие листки. Но ползущие строчки. Нужно быть слепцом, чтобы не увидеть, как та же Марсельеза, но уже описанная Жаном, наваливает кучу у порога вечности, а из-за порога дразнит ее написанный сан, приводящий привычную плоть в состояние межстрочного